Всем привет, с вами Ресим и добро пожаловать на канал о симуляторах. И сегодня для вас обзор на 100 Days. Это симулятор виноделия, где вы узнаете об изготовлении вина, начиная с того, какой сорт винограда для какого вина подходит. Что ж, желаю всем приятного просмотра, начнем путь винодела. В сюжетном режиме вы начнете историю своей винодельни, а точнее Эммы, главной героини, переехавшей из Лондона в регион Ланге в Северной Италии. По сюжету встретите различных героев, которые будут вам помогать, а также расскажут некоторые тонкости о виноделии. В своем журнале вы всегда можете посмотреть весь порядок операций по выращиванию винограда, от подготовки почвы до сбора урожая и подготовки виноградника к следующему сезону. И еще можете посмотреть всю цепочку производства красных и белых вин. Они идентичны и заканчиваются дегустацией или выдержкой. У каждой операции есть описание, для чего она нужна. Из вкладки «Болезни» узнаете о том, что может поразить ваш виноградник. А также узнаете о сортах винограда и винах, которые из них производят. Всего их в игре 8. Ни об одном из них я никогда ранее не слышал. Потому что виноделием никогда и не занимался. Еще узнаете о таких показателях, как тельность, сладость, танин и кислотность. Поначалу все эти показатели скрыты, пока вы не начнете производить вино. А после дегустации все показатели фиксируются в журнале, так что когда найдете идеальный показатель, вы его уже никогда не забудете. Сам игровой процесс выглядит простым на первый взгляд. Каждому процессу на карточке будет соответствовать своя фигура, которую нужно расположить в заданном поле. И пока у вас всего одна плантация винограда, то проблем не возникнет. Но по мере увеличения плантаций нужно будет расставлять процессы так, чтобы все поместилось. Конечно, некоторые стадии можно пропустить, но это повлияет на урожайность и качество винограда. А для каждого сезона характерны свои процессы, так что панель не будет заполнена кучей карточек. В некоторых действиях, как например в обрезке, вы будете регулировать количество ростков, в зависимости от того, какой результат хотите получить. Больше винограда, но худшего качества, или наоборот, а может найдете золотую середину. Или, например, в процессе отжима будете выбирать его интенсивность, что повлияет на характеристики будущего вина. Информацию по состоянию виноградника вы можете посмотреть в любой момент. Какая площадь, высота, pH, состав почвы и другие характеристики. Как только вино готово для розлива по бутылкам, у вас будет возможность выбрать материал, из которого будет сделана пробка, форму бутылки, ее цвет, также сделать из предложенных шаблонов свою этикетку и указать количество бутылок, которые хотите приобрести. Может получиться так, что на складе у вас не будет места. И самое главное, можете дать название своему вину. На дегустации вину дадут оценку, насколько оно никудышное. После чего вы сможете его продавать, но в ограниченном количестве. Каждый ход можно принять до 5 заказов, поэтому не все желающие смогут купить вино. Также еще есть спецзаказы на крупные партии и с особыми требованиями. При выполнении таких заказов повышается ваш рейтинг, а с ростом рейтинга к вам могут поступать больше спецзаказов. Еще на вашем винограднике у вас будут 3 постройки. В винном погребе вы будете располагать все, что касается производства: резервуары, пресса, бочки, различное оборудование и лабораторию. Сарай предназначен для сельхозтехники, оборудования и мастерских. А на складе, собственно, расположен склад вашей продукции. Но там же можно разместить и магазин, который позволит автоматизировать продажу вина, чтобы вы могли не проверять заказ каждый ход, кроме спецзаказов. Все здания можно улучшать, что расширит их площадь. Это позволит разместить больше объектов, но и откроет возможность двинуться дальше по дереву технологий. Сможете расширить панель для размещения карточек, откроете возможность работы с новыми сортами винограда, подготовкой виноградников и техники. Откроете работу с дрожжами и новым оборудованием. Сможете запускать рекламу, устраивать выставки, экскурсии и выйти на мировой рынок. Все для привлечения новых покупателей, чтобы заработать больше денег, потому что оборудование и технологии – это удовольствие не из дешевых. Итак, каждый игровой год, который делится на 4 сезона, а каждый сезон длится 5 ходов,
вы будете производить вино. Когда-то лучше, а когда-то хуже. Например, если виноградник поразила болезнь. Или оборудование, на котором вы работали, было в ненадлежащем состоянии. Так что всегда нужно проводить профилактику заболеваний и очистку оборудования. Периодически будут происходить изменения тенденций рынка, и какие-то вина будут продаваться лучше, так что всегда нужно иметь разные виды вин на складе. Кстати, если мощностей не хватает, чтобы переработать весь виноград, его можно продать оптом, не выбрасывать же. Еще в игре есть два режима. Бесконечный режим, в нем вы можете сами настроить все стартовые параметры и начать нелегкий путь винодела. А в режиме испытаний для вас подготовлены сценарии, где за определенное время нужно выполнить ряд задач. И в заключении, в игре простая механика управления, что подходит для расслабленной и непринужденной игры, а также можно узнать интересные вещи о виноделии. Еще к игре есть два DLC, одно бесплатное, с возможностью изменить внешний вид винограда, не совсем понятно зачем, но можно. А второе DLC открывает новый регион с новыми сортами винограда. И на этом у меня все. Всем спасибо, что смотрели до конца. Всем удачи. Ну а мы увидимся в следующей серии. А пока всем пока.